У нас очень простая философия. Как вы правильно сказали, мы равные, но разные, мы разные, но равные. У нас между коллегами есть доверие, и мы принимаем решения коллективно. Но в чем заключается наша философия? То есть мы предлагаем объединиться лидерам местного самоуправления для того, чтобы отстаивать интересы местного самоуправления в рамках всей страны. Очень многие, знаете, как говорят? Они не то чтобы боятся, они говорят, ну давайте после выборов будем объединяться. Вот давайте мы сейчас все по отдельности, это проблема Украины, а потом уже будем объединяться. Но потом будет потом.